Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей и рек. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Узнать, где у тебя лежит сумка. Надо найти нам гриб. И вот мы его ищем. Вот. Найдем или нет? Сейчас увидим. Так, по крайней мере, ничего еще я пока не нахожу. Никаких грибов. Но довольно-таки где-то все-таки рядом должен быть гриб. Рядом. И, наверное, найдем. Скорее всего. Может, и не найдем. Так. Где-то, может быть, он и прячется. Только, по крайней мере, где-то. Я пока ничего не вижу. Какие-то обрезки, срезки. Какого гриба, не знаю. Но, тем не менее. Ау! Ау, дедушка гриб. Где ты? Опа. Нету. Где? А? Так. Боровичок. Боровичок. Самый натуральный. Ну-ка пощупаем. О, хорошенький. Ну чё, милый? Хороший гриб. Отличный. Все. Так. Раз. Ну-ка. Опа, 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 опа. Еще. Опа, где он тут, а? Во, подберезовик. Боже мой, какой красивый. Поглядите, люди. Вот, одного берем. Раз. Во. Хороший грибочек. Во. Второго берем. Второй боровичок. Хороший грибочек. Третий. Раз. О, какой. Вот это грибы. Поняли? Это все только для лешего. А не для кого-нибудь. Вон он, четвертый. Вот четвертый. О, какой. Хорошие, чистые грибочки. Отличные. Прям скажем так вот. Поняли? Все за грибами. Вперед. Леший вас приглашает в лес всех. Так, вон еще пятый есть. Ну-ка. Ух ты. Пятый. Во, вот это грибы. Вот так вот. Вот так. Вот какой. Ага. Гляди-ка, сколько сразу нашли. Сколько есть? Пять грибочков. Пять? О, пять. Сади, о, сади, сумку, покажу-ка. Погляди. О, вот это да, вот это урожай. Вот так. Все, всем в лес. Немедленно всем в лес. Немедленно всем в лес. Все. И пошли. Вот. Они только где идут? Где леший? Вот так вот. Так что все вперед за грибами, добрые люди. Я вас приглашаю в лес. Все. Вот. Привет всем от лешего. В затаежном лесу жил-был леший, среди топи ужасных болот. Жил один и порядком безгрешный, знал лишь заповедь веру в богов. Так он жил, рад был солнцу и небу. Лес довольно его всем кормил. Хороша лишь молитва к обеду,
он ночлег с темной ночью делит.